Ігор Мігалатюк, капітан команди «Зарінок», член збірної команди України у минулому сфутнету. Ігор, вперше нагороди чемпіонату України розігрується на Буковині, вдома. Як воно вдома гралося? Чи зайве хвилювання, чи навпаки стіни допомагають вдома? І прекрасна погода, прекрасне місце проведення, мігова. Ну, Приємно і доволі таке цікаво. Проходить турнір. І стіни, як кажуть, допомагають, але все же Э, на предыдущей ваша команда практически вся играла в финале Кубка области. здесь Значит, что действия в знаке и... Ну, конечно, тяжело, учитывая того, что мы еще в среду играли на Кубок Аматоров, потом вчера играли полуфинал, то есть это за буквально за 4 дня третье соревнование, конечно, тяжело. Причем, учитывая того, что мы, в принципе, постоянно футнет не тренируемся, потому что в основном нас забирает все время футбол. Поэтому, конечно, было непросто, но все же мы показали достойный результат. Но ну, вы там далыбей, на ведь и фаворитом. Ну, у меня всегда в одиночках у меня с ними такая личная, личная такая. Вот. Одну выиграл, одну проиграл, то есть как бы нормально. Как думаете, реально было все-таки, если бы там, не знаю, якісь більш спрятали умови могли побороться за высшее место? Ну, вы имеете в виду, наверное, вот это может возможно, усталость. Скажу, да, может быть, были бы свежее, было бы, может быть, бы больше, результат был бы лучше. Но все же при этом всем ну, мы не можем отказываться от всех соревнований, потому что и так неплохо.